Всем привет! У нас сегодня было городское большое событие. Вот мы очень много говорили сегодня о бальзаме корень, да. И я вам хочу показать один лайфхак. То есть берете корень, чувствуете, что вы там чуть-чуть заболели, или вы были в большом скоплении людей, где, возможно, кто-то болеет, но скрыл. Берете вот так на ладошечку, прихлопываете, вот так вот делаете. Кстати, этот лайфхак я узнала у своего новичка, моей структуры, которая уже была в компании некоторое время назад, и она нам всякие фишки дает. Молодец. Вообще, это Татьяна. Я вас скоро с ней познакомлю. Вот так вот растираете, прям чтобы ладошки были горячие. И закрываете вот так вот нос. И носом, и ротом дышите во все лопатки. Ой, видите, у меня там что-то хлюпает. Вот таким образом мы с вами избавляемся от бактерий. Ой, прям дышать легче стало. Еще одна фишечка, которую я вам хотела показать, это флоросептик. Если вдруг у вас першит в горле, вы тоже можете вот его использовать. Это вот наш сибирский бальзам. Ну и вдобавок, чтобы все вообще у вас четенько было, вот этот вот наш антиоксидантный комплекс Новамин обязательно. Вот сейчас сезон простуд, да, ну он у нас нескончаемый, я не знаю, что там какие-то ковиды, не ковиды, короче, такая какая-то тройная какая-то болезнь нападает на людей. Короче, температура по 38, под 40, да. И мы, кстати, вот спасаемся вот этим. Я вам уже не раз говорила о том, что мы уже целый год практически не болеем. То есть вот. А чтобы вы не забывали его пить, я вам рекомендую это от всей души, потому что я сама это пью. Это Синхровитал, хронобиологическая защита для мозга. Вот такая вот баночка, хватает очень надолго. Я пью. Вы знаете, какая у меня мозговая деятельность? Это просто трындец. Я могу абсолютно все запомнить, там даже стихи, которые вот, ну, на самом деле очень трудно запоминались в последнее время. Ну, это уже, наверное, возраст, хотя шучу я. Это интересная точка зрения. Поэтому вот этот Синхровитал, здесь, короче, 60 капсул. Вот видите, эко-упаковка. Он настолько наш мозг вот бодрит,